Привет всем, это Славик Тихонский, я хочу рассказать такую интересную тему. Где-то 2 часа ночи я встречал человека по работе и произошла ситуация, меня заинтересовало то, что ну, сел я на лавочку, это на дворце Украина, метро, и через течение Тельмана, Горького есть возле Владимирского рынка, есть такой пятачок светофор и есть круг. Сидели просто девушки и получается они э, сидели просто отдыхали лет 17 может 25, не знаю, что они делали там 2 часа ночи, может от жары то, что отдыхали, вышли во двор на воздух, но ну, фактное лицо того, что к ним сначала ко мне подходит ну такой лет 30-40 на выгляд молодой парень не очень прежно выглядит не очень хорошо и этот парень прикидывается просто глухо и мне не понравится понятно его жесты потому что глухо язык я когда-то свое время изучал и я что-то где-то могу понять о чем говорить да? Он прикидывается гоуханимом, я понимаю, что это фарс, это ложь. И, ну, среагировал он, спросил, который час, но я ему показал телефон и мне э, казалось, что он что-то замышляет. В итоге э, он увидел э, девушек и решил к ним ну, подойти. Я думаю, что-то еще там. Ну, он небрежно, я говорил, что выглядит. Я подумал, может, денег спросит. Но ну, девушки ему отвечали также вопросом, типа, денег нет. Ну, думал, будет побираться. Ну, в итоге, что сказать? В итоге он начинает рукоприкладство к ним, залазить под юбки, и начинают с ними ну, домогаться или приставать, я не знаю, как по-научному сказать, я просто не выспавшись, сижу, жду рабочего съемки, надо. Параллельно решил с ним. И вот задаюсь вопросом, а если у нас будет закон о том, что будет оружие, оружие у людей в руках, как повлиять. Ну, понятно, что я заступился, там морду никому не бил, а культурно пытались мы его отшить. Но ну, в итоге, допустим, им 17 там, лет идет с ночных клубов. Понятно, сейчас все молодые. Развитие у нас культуры сильное. Молодежь идет вперед. Ну, понятно, я в свое время тоже ходил в ночной клуб, и вы, которые моего возраста ходили. Но факт налицо, то, что мы парни, да, а, то девушки. Если будет закон об оружии, то к чему это может привести? А, оружие приведет а, последствиям, такой вот, как я, да, парень, а, но хорошо, что я не, не бил его. Ну, в итоге последствия, последствия того, что к чему может привести оружие, которое заступится, либо защиту той же девушки, да, идет парень. Напишите в комментариях а свое мнение про оружие. Нужен ли нам такой закон? А может и правда нужен. Адекватные люди среагируют и. Говорится, заступится, а может адекватно перестреляют ему ноги. Ну, Но не хотелось бы, чтобы люди принимали силу, ну и не хотелось бы таких неадекватов, что пристают к людям, потом последствия люди кто-то. Ну, всем пизд, всем мир. И думайте, если принимаете силу... И думайте головой, кому вы пристаете. 17 лет, то ли 25. И не бухайте. Слава Украине.